Bhutavaya Padayani Itinamine Namom Vishnu Padaya Gaura Prishtaya Bhutale Shimate Bhakti Pramodaya Puri Goswami Itinamine Namom Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shimate Bhakti Siddhanta Saraswati Itinamine Vanchakalpatarupyascha Kripa Sindhupya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindayai Tulasi Devyai Priyayai Kishyavasya Krishna Bhakti Padadevi Satyavate Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Добрый день всем. Bonjour à tous. Точнее, нас тут немного. Bien que nous soyons très peu nombreux. Сегодня бы мне хотелось поговорить об благоприятном общении. Aujourd'hui, je voudrais parler de la bonne association. Ведь очень важно, где мы находимся и с кем мы находимся. Là où nous nous trouvons et les personnes avec qui nous nous trouvons est un facteur très important. И когда мы находимся в общении как раз со святыми личностями, с вайшнавами, мы получаем их качества, которыми они обладают. Et lorsque nous nous associons avec des Vaishnavas et des personnes saintes, nous acquérons leurs qualités. И таким образом это общение, оно двигает наш баджан вперед. Ainsi, une telle association fait avancer notre bhajan. Я думаю, все мы чувствовали такое ощущение, когда ты находишься в обществе людей, которые считают тебя не таким, как все, и они начинают давить на тебя. Je pense que tout le monde a eu l'expérience de se trouver dans un milieu de personnes qui se considèrent ne pas être comme les autres, et au bout d'un moment, cette sensation fait pression sur vous. Это касается абсолютно всех каких-то привычек и образов жизни, но мы можем взять, к примеру, мясо. Cela peut concerner toutes les habitudes, mais nous allons prendre l'exemple de la viande. Когда ты один вегетарианец, и ты находишься среди 20 людей, которые едят мясо, lorsque tu es le seul végétarien au milieu de 20 mangeurs de viande, и сразу же они начинают тебе говорить все аргументы, которые они могут себе представить о том, что мясо это полезно и так далее. Ces mangeurs de viande commencent tout de suite à étaler leurs arguments sur les bienfaits de la viande. И если так один день, и у тебя есть сильная вера, то ты сможешь справиться с этим. Si notre foi est forte, nous pourrons aller au-delà de cela. Но если это продолжается день за днем, год за годом, естественно, оно отложится что-то внутри нас. Mais si cela continue jour après jour, semaine après semaine et année après année, quelque chose en restera en nous. Очень редко люди могут соблюдать какие-то принципы, находясь в обществе людей, которые не следуют этим принципам. Il est très rare que des personnes puissent suivre des principes tout en se trouvant dans un milieu de personnes qui ne les suivent pas. И также мы можем видеть, что сейчас это Кали-юга,
Nous savons également que c'est le Kali Yuga maintenant, И все движется вниз просто с невероятной скоростью. et que tout va en direction descendante à une vitesse phénoménale. Нет ни стабильности, Il n'y a pas de stabilité, нет уверенности в завтрашнем дне. pas de confiance et de sûreté quant au lendemain. Демонические личности, они все приходят и приходят больше и больше. Des personnes démoniaques viennent en nombre toujours croissant. И то, что было раньше ненормальным, сейчас это нормально. Et ce qui autrefois n'était pas normal l'est aujourd'hui. И сами, естественно, мы не можем справиться с этим. Et bien sûr, nous ne pouvons pas faire face à cela tout seul. Даже если мы живем на Западе, мы живем не в Индии, мы живем не в этой традиции, Et bien que nous ne vivions pas en Inde et que nous vivions en Occident, мы живем не в традиции, не в индийской, не в ведической традиции, et que nous ne vivions pas au cœur de la tradition védique, даже если мы родились без не в обществе вайшнавов, et bien que nous ne soyons pas nés dans la société Vaishnava, мы можем видеть, насколько Кришна милостлив. nous pouvons voir à quel point Krishna est miséricordieux. И таким образом, потому что мы сейчас здесь, мы сейчас в храме с божествами, с вайшнавами. Parce que à l'heure actuelle, nous sommes dans un temple avec des déités et des Vaishnavas. И таким образом мы видим, как действует Сукрити. Et nous voyons ainsi comment marche la Sukriti. То есть каждый раз, когда мы делаем какие-то дела для Кришны, À chaque fois que nous faisons quelque chose pour Krishna, это остается в нашей копилочке, можно так сказать. Cela est compté dans notre comment on appelle ça, les objets où on met de l'argent, dans notre tirelire, Ну или сундучки. ou bien dans notre coffre. И таким образом, даже в следующей жизни, даже когда мы встречаем смерть, мы рождаемся заново, эта Сукрити, она не уходит. Et lorsque nous naissons dans la vie suivante, après avoir passé la mort, cette Sukriti est conservée. Итак, когда мы накапливаем какое-то определенное количество Сукрити, мы встречаем вайшнавов. Et après avoir accumulé une certaine quantité de Sukriti, nous rencontrons un Vaishnava. Также есть такая штука, как беспричинная милость. Вайшнав может нам встретиться даже без Сукрити. Mais il existe également la miséricorde sans cause, c'est-à-dire que nous pouvons rencontrer un Vaishnav même sans avoir de Sukriti. И таким образом Вайшнав, он дает нам семя бхакти. Et le Vaishnav nous donne la graine de la bhakti. И как раз с помощью вайшнавов мы продолжаем следовать принципам и продолжать наш баджан. Et par l'aide des Vaishnavas, nous continuons notre bhajan et par l'aide des Vaishnavas, nous continuons le bhajan. И также можно отметить, что мы не можем совершать санкиртану одни. Et il faut également remarquer que nous ne pouvons pas accomplir le Sankirtana seul. Потому что санкиртана — это и есть воспевание Святого имени вместе. Parce que le principe même du Sankirtan est le chant collectif. И как раз в Кали-югу санкиртана является самым мощным оружием против Майи. Et lors du Kali Yuga, le Sankirtan est la meilleure arme contre Kali. И даже Бхактивинода Такур говорил, contre Maya. и даже Бхактивинода Такур говорил о том, что он не может воспевать святое имя в одиночестве. Et même Bhaktivinoda Thakur disait qu'il ne pouvait pas chanter le saint nom seul. И тогда что говорить о нас? Que dire de nous? И все вайшнавы абсолютно говорят о том, что если у нас выбор пойти воспевать святое имя вместе с другими преданными или воспевать джапу в одиночестве, естественно, мы должны выбрать санкиртану.
Et tous les Vaishnavas disent que si nous avons le choix entre aller soit aller chanter le japa seul ou bien aller chanter avec d'autres dévots, qu'il est bien meilleur d'aller le faire avec d'autres dévots. Также эта санкиртана, она дает силу воспевать потом джапу в одиночестве. Et ce sankirtan donne après la force pour chanter seul. И продолжать нашу садану каждый день, день за днем. Et également d'avoir la force de continuer notre sadhana jour après jour. Можно сказать, то, что я сейчас вижу, когда за тот период, который я здесь, что я наблюдала, это то, что в храме нету тоже стабильного расписания никогда. Никогда? Никогда. Et ce que j'ai également observé après une certaine période de vie au temple, c'est que il n'y a pas vraiment d'horaire, d'emploi du temps strict ou Расписание. Schedule. Venir. Просто скажи расписание. Jai Shinanta Shudagapala ki jai, Jai Shri Radha Madan Mohan ki jai, Nitai Vishwambara ki jai. Скажи расписание, я потом объясню. Donc il n'y a pas d'horaire strict ou fixe au temple. Имеется в виду, конечно, то, что касается божеств, естественно, расписание есть. Bien sûr, en ce qui concerne les déités, il y a un emploi du temps et des horaires. Потому что Кришна тут главный, и как раз у него все происходит по времени, и мы должны уважать это время, и все мы делаем по времени для него. Parce que Krishna est le plus important ici, et nous faisons tout à l'heure pour lui. Ну, то, что я наблюдала, даже если ты хочешь построить свое расписание и следовать своей садхане, у тебя этого не получится делать долгое время. Mais j'avais observé que si on a le désir d'établir son emploi du temps et de le suivre, de suivre les horaires de sa sadhana, on n'y arrivera pas. Потому что когда ты смотришь лекции, общаешься с преданными, ты вдохновляешься на какие-то новые вещи, и тебе хочется делать каждый день, там, читать определенную шлоку, определенную книгу, и тебе хочется делать абсолютно все, но не всегда это получается. Parce qu'en écoutant des conférences et en parlant avec les dévots, on a envie de découvrir de plus en plus de choses, de lire des nouveaux shlokas, mais on n'a pas le temps de tout faire. И ты говоришь себе, ну вот после лекции, после прасада я буду читать всегда эту книгу. Et tu te dis, enfin on se dit, après avoir pris prasad, à chaque fois je lirai ce livre-là. Но на самом деле 1-2 дня, и потом нет. Ça marche 1 ou 2 jours, et après, non. И это зависит не только от желания. Естественно, если бы было желание, все бы получалось каждый день. Et ça ne dépend pas que du désir. Bien sûr, si le désir était là, on réussirait à le faire chaque jour. Но какие-то обстоятельства приходят, и приходится подстраиваться под других людей, потому что мы живем в общине. Mais il y a certaines circonstances qui font que nous devons nous adapter également et nous accorder avec les autres personnes, car nous vivons dans une communauté. У нас должен быть наш минимум, наш стандарт. Nous devons avoir un standard, un minimum pour nous. И когда у нас есть время, мы должны делать что-то больше. Et lorsque nous avons le temps, nous devons faire quelque chose de plus. Потому что для Кришны важнее, чтобы мы заботились о его преданных. Parce qu'il est plus important pour Krishna que nous prenions soin et que nous nous occupions de ses dévots. Потому что если кто-то тебя просит о помощи или что-то нужно сделать, куда-то пойти, естественно, лучше пойти, чем оставаться делать садану, и тогда все будут в негативе, и все будут злые. Лучше помочь, и таким образом Кришна будет доволен. Parce que
si quelqu'un nous demande de l'aide ou quelqu'un est en difficulté et que nous avions prévu de faire notre sadhana, il est bien sûr meilleur d'aller l'aider parce que et sinon cela amènera la négativité pour tout le monde. Про то, что будет негатив, и все будут злые, и лучше помочь, и таким образом Кришна будет больше доволен. Et c'est-à-dire qu'il est meilleur d'aider dans ce cas-là, et Krishna ainsi sera plus satisfait. Потому что мы помогаем вайшнавам, Parce que nous aidons les Vaishnavas, и таким образом мы получаем милость от вайшнавов. et ainsi nous obtenons leur И miséricorde. если, к примеру, брать, не знаю, воспевать какой-то баджан или читать какую-то шлоку одному или помогать вайшнавам, Et si, entre le fait de lire un shloka soi-même ou d'aider un Vaishnava, тогда мы выберем вайшнавов, потому что шлоку мы можем не понять сами. Мы-то ее прочтем, мы получим сукрити, но ничего не получится. Но если мы в это же время поможем вайшнавам, тогда мы получим больше, намного больше. si nous lisons le shloka tout seul, il y a de fortes chances que nous ne comprenions pas le sens véritable, mais alors que si nous aidons un Vaishnava, nous aurons un bénéfice largement supérieur. И как раз это вечный вопрос абсолютно для всех, что важнее, читать джапу или делать севу. Et c'est une question éternelle pour tout le monde. Qu'est-ce qui est plus important, И chanter le japa ou bien accomplir le seva? есть абсолютно разные мнения на этот счет. Il y a des avis très partagés, très différents sur ce sujet. Это касается тоже вопроса, важно количество или качество кругов. Au même titre, il y a la question sur la quantité et la qualité des tours. Потому что одни вайшнавы говорят о том, что очень важно качество, нужно понимать, что ты повторяешь и так далее. Другие говорят о том, что нужно повторять большое количество, и потом придет качество. Car certains Vaishnavas disent que la qualité est primordiale, l'attention avec laquelle nous chantons, et d'autres mettent plus l'accent sur l'importante quantité de tours et sur le fait que la qualité viendra. Мы следуем тому, что ближе нашему сердцу, тому, что говорит наш Гурудев. Nous suivons ce qui parle plus à notre cœur et ce que dit notre maître spirituel. И так, вернувшись к вопросу, что важнее, джапа или сева, Et pour revenir à la question, qu'est-ce qui est le plus important entre le seva et le japa? то, что я знаю, то, что Нараяна Махарадж, он говорил, он забирал абсолютно все джапы во время картики, он забирал все джапы у своих брамачари для того, чтобы они всем служили. То есть он говорил, что вы не повторяете джапу, вы абсолютно служите абсолютно всем, потому что на парикраму к Нараяна Махараджу приходило очень много людей, и нужно, чтобы все остались довольны и так далее. Поэтому они просто всю картику они служили. Je vais citer l'exemple de Narayana Maharaj qui, lors du mois de Kartik, retirait les chapelets de tous les brahmacharis pour qu'ils se consacrent exclusivement au service et qu'ils puissent servir tout le monde, parce qu'à cette période-là, il y avait beaucoup d'invités, de visiteurs, et donc ils gardaient leur chapelet et pour qu'ils se consacrent exclusivement au service. Поэтому, если вайшнавы будут довольны, будет доволен и Кришна. И также, когда мы делаем севу, мы можем повторять внутри святое имя. Et si les Vaishnavas sont satisfaits, alors Krishna le sera aussi. Et de toute manière, nous pouvons chanter le Saint-Nom en accomplissant le seva. И также, вернувшись к вопросу количества или качества. Et quant à la question sur la quantité et la qualité, мы должны понимать, что иногда, когда ты только новый преданный и стараешься повторять качественно, естественно, у тебя этого с первого дня не получится, если ты только не Парамахамса. Si nous sommes un dévot néophyte, nous aurons du mal
à faire en sorte de chanter avec qualité, si bien sûr nous ne sommes pas un Paramahamsa. И тогда мы можем делать очень много оскорблений как раз святого имени, Et повторяя медленно. Повторяя медленно, медитируя на что-то, и наш ум все равно будет беспокоен, все равно мы будем оскорблять святое имя. Et il se peut qu'à ce moment, nous accomplissions, nous commettions de nombreuses offenses en chantant lentement et en même temps méditant sur autre chose. И то же самое касается того, когда ты быстро повторяешь святое имя, большое количество кругов, тратишь много времени, и ты также можешь оскорблять святое имя. Et cela cela s'adresse également, cela se produit également lorsqu'on chante vite et on chante beaucoup de tours si on n'est pas bien concentré. Даже несмотря на то, ты повторяешь с качеством или с количеством, все равно остается важный вопрос — это не совершать аппаратхи святого имени. Mais que nous soyons plus focalisés sur la qualité ou la quantité, le critère de ne pas commettre d'offense au Saint-Nom est toujours présent. И как раз Бхактивинода Такур, он рассказывает об этих 10 оскорблениях. Bhaktivinoda Thakur explique ces 10 offenses. И первое оскорбление, что есть самое важное, это выискивать недостатки в вайшнавах. La première offense, la plus grave, consiste à rechercher ou à voir des fautes dans les Vaishnavas. Я уже говорила об этом в одной лекции, о том, что это самое страшное, что может быть. J'en ai déjà parlé dans une conférence, et c'est le pire de ce qu'il peut y avoir. Потому что если ты выискиваешь недостатки вайшнавов, начинается критика, начинается вайшнава аппаратхи, и вся твоя духовная жизнь останавливается. Parce que en recherchant, en voyant des fautes dans les Vaishnavas, on commet cette offense, et alors toute notre vie spirituelle s'arrête. Очень много примеров мы можем видеть этому, и это очень хорошо описано Бхактипрамудпури Госвами Махараджем в книге «Сердце Кришны». Il y a beaucoup d'exemples de cela, et nous pouvons voir ce thème décrit dans le livre Le cœur de Krishna de Puri Maharaj. И сердце Кришны — это и есть вайшнавы. Le cœur de Krishna, ce sont les Vaishnavas. И мы можем видеть, что если мы что-то сказали кому-то не так или так далее, мы можем чувствовать, что Кришна недоволен. Мы можем видеть по качеству нашей садханы, по качеству нашей джапы, что происходит, что мы кого-то оскорбили или нет, что случилось вообще. Et lorsque nous parlons mal à un dévot, à un Vaishnava, nous pouvons voir tout de suite que Krishna est mécontent, et cela transparaît dans notre sadhana, et on est perturbé, on commence à se demander si on a commis une offense. То есть это и есть оскорблением святого имени, потому что мы оскорбляем сердце Кришны, и мы не сможем звать Кришну по-настоящему. Это будет лицемерие. Et c'est justement une offense au Saint-Nom, parce que nous ne pourrons pas appeler Krishna, et ça devient de l'hypocrisie. То есть как можно служить Кришне, любить служить Кришне, но не любить служить вайшнавам? Comment peut-on aimer servir Krishna, mais ne pas aimer servir les Vaishnavas? Если у нас такое понимание вещей, что лучше служить божествам, чем вайшнавам, это значит, что у нас что-то не так. Si notre compréhension, si nous pensons qu'il est meilleur de servir la déité que les Vaishnavas, c'est que quelque chose ne va pas en nous. Потому что вайшнава — это и есть сердце Кришны, и он там, где вайшнавы. Parce que les Vaishnavas sont le cœur de Krishna, et ils se trouvent là où sont les Vaishnavas. Второе оскорбление — это считать полубогов независимыми от Кришны. La deuxième offense consiste à considérer les demi-dieux indépendants du Seigneur. Ну, насколько я видела, это в западном мире это не настолько распространенная проблема, потому что как раз в Индии там все начинается с полубогов, полубоги там везде. Mais j'ai pu observer qu'en Occident, c'est un problème assez peu fréquent. Mais par contre, en Inde, tout commence par les demi-dieux. Ils sont représentés partout. Потому что то, что я видела, люди, которые привлечены полубогами,
Ганеш, Шива и так далее. Et les personnes que j'ai observées qui étaient attirées par les demi-dieux, comme Ganesh, Про Шиву я говорю про поклонение не как преданному Господу, а как Верховному Господу. ou Shiva, non pas en tant que dévot de Krishna, mais comme le Seigneur Они suprême. привлечены этим, потом они приходят в сознание Кришны, и они легко переключаются на Кришну. Ils sont attirés par les demi-dieux et progressivement ils sont ensuite attirés par Krishna et ils passent facilement vers Krishna. Но мне кажется, когда ты родился в Индии, и у тебя с детства говорят о том, что вот это Верховный Господь, вот ты должен поклоняться Ему, очень трудно переключиться как-то. Когда это не Krishna. Ну да, когда это полубоги. Mais je pense que lorsque, depuis l'enfance, on nous dit que tel demi-dieu, ou c'est le Seigneur suprême, il est très difficile après d'en accepter un autre. Также, насколько мы знаем, очень многие люди в Индии, они боятся поклоняться Кришне, потому что как раз полубоги, они могут дать какие-то материальные богатства, материальное наслаждение, а Кришна, он как раз это все забирает. Nous pouvons voir aussi qu'en Inde, certaines personnes, si ce n'est beaucoup, ont peur d'adorer Krishna parce que les demi-dieux peuvent donner des biens matériels alors que Krishna, lui, les retire. И как раз, когда я только начинала знакомиться с преданными, моя мама, она мне рассказала, я даже не помню, откуда этот стих или что это такое было, но она мне говорила, что говорят о том, что не ходи на берег Ямуны, там ты увидишь мальчика с голубой кожей и услышишь звук его флейты, и после этого ты не сможешь вообще вернуться в этот мир, и ты не сможешь что-либо, у тебя не будет вкуса что-либо делать в этом мире. Et à ce sujet, je me rappelle un verset, enfin, je ne sais plus d'où il est tiré, que ma mère m'a raconté lorsque j'avais à peine fait connaissance des dévots. Donc, c'est ne va pas près des berges de la Yamuna, parce que tu verras un très bel jeune garçon, un très beau jeune garçon au teint bleu. Et après l'avoir vu, tu ne pourras plus rester dans le monde. И у тебя не будет вкуса делать что-либо в этом мире. Tu n'auras plus de goût Без pour него. faire quoi que ce soit dans le monde sans lui. И таким образом многие люди в Индии, они знают, что это так, и поэтому они не рискуют. Они поклоняются полубогам. Et en Inde, il y a beaucoup de personnes qui savent cela et qui ont peur d'adorer Krishna. Но это не значит, что полубоги — это ничто. Mais cela ne veut pas dire que les demi-dieux comptent pour rien. Мы всегда должны выражать должное почтение полубогам. Nous devons toujours accorder le bon respect aux demi-dieux. Потому что все есть вайшнавы, и все есть преданные Кришне, и они также преданные Господа. Car tous sont des Vaishnavas et des dévots du Seigneur, eux-mêmes sont également des dévots du Seigneur. И мы можем предлагать им прасад от Господа и так далее. Nous pouvons leur offrir du prasad du Seigneur, Потому что они не будут принимать что-либо, как сказать, не то чтобы не будут, они будут, но они будут довольны больше, если им предложить прасад от Господа, чем просто напрямую им. et ils seront plus satisfaits si on leur donne du prasad qui a d'abord, enfin, si on leur donne quelque chose qui a d'abord été offert au Seigneur, plutôt que de leur offrir directement à eux tout de suite. Третье оскорбление святого имени — это принижать положение гуру. La troisième offense consiste à abaisser à la position du gourou. Потому что Гурудев — это как Кришна, он наш самый лучший доброжелатель. Gurudev est notre plus grand bienfaiteur. C'est donc, что с Кришной? Но это то же самое, что Кришна — это наш самый лучший доброжелатель. Tout comme Krishna, c'est notre plus grand bienfaiteur. И он дает нам абсолютно все, что есть в нашей жизни. C'est de lui que vient tout ce que nous avons dans notre vie. Но иногда мы забываемся, и в гонке за материальными благами мы просто об этом забываем. Mais parfois, pris dans la course
dans la course dans le monde matériel, nous oublions cela. Мы можем общаться с Гурудевом как просто с обычным человеком, с нашим другом. Nous pouvons converser avec notre maître spirituel comme avec une personne ordinaire, comme avec notre ami. И это очень опасное положение, потому что мы можем сделать очень много оскорблений. Et c'est là, et ce type de rapport est très dangereux parce que nous pouvons commettre beaucoup d'offenses. Мы должны быть благодарны Гурудеву. Nous devons être reconnaissants au maître spirituel. И так же, как Яти Махарадж сказал недавно о том, что мы чувствуем злость только тогда, когда мы забываем о том, что мы слуга. Et comme disait Yati Maharaj récemment, nous ressentons de la colère que lorsque nous oublions que nous sommes un serviteur. Мы есть слуги Гурудева. Oui. Мы есть слуги Nous sommes des serviteurs de Gurudev, du maître И spirituel. таким образом, какие бы мы ни имели отношения с ним, дружеские, не знаю, как дети, как ученики и так далее, мы должны не забывать о том, что мы есть все же слуга. Et quelle que soit notre relation avec lui, qu'elle soit amicale ou bien que nous nous considérions comme un enfant ou un disciple, Мы есть слуга. nous restons, Мы должны помнить, что мы есть слуга. nous devons nous rappeler que nous sommes un serviteur. И что хотела сказать, забыла. Гуру, естественно, он может пасть. Certes, le gourou peut tomber. В священных писаниях говорится о том, что есть случаи, когда мы можем отвергнуть нашего гуру. Les Écritures mentionnent certains cas dans lesquels il est possible de renier le gourou. Я не помню точно, но насколько мне память не изменяет, это мы можем отвергнуть гуру, если он говорит что-то противоречащее священным писаниям. Si la mémoire ne me fait pas défaut, on peut renier le gourou s'il dit quelque chose qui est en désaccord avec les Écritures. В любом случае, нужно внимательно выбирать своего гуру. Dans tous les cas, il est important de choisir son gourou avec grande attention. Насколько я знаю, правильно это жить 1 год с Гурудевом и потом понимать его, то есть понимать, какие он качества имеет и так далее, понимать, это твой Гурудев или нет, и так после этого принимать инициацию, потому что это очень важно. Нельзя просто так взять и поменять гуру. Поменять. Ну, то есть уйти от одного гуру и прийти к другому. Donc si je me rappelle bien, il faut vivre 1 an avec le gourou et ensuite essayer de le comprendre, saisir ses qualités et enfin voir s'il nous convient ou pas, parce qu'on ne peut pas changer comme ça, de passer d'un gourou à un autre. И чтобы не забывать о нашем положении, о положении слуги, et pour ne pas oublier notre position de serviteur, нам как раз помогают какие-то внешние вещи. Certaines choses externes peuvent nous aider. Например, мы должны уважать те вещи, которых касался Гурудев, его вещи. Par exemple, nous devons respecter les objets dont se sert le maître spirituel, les objets qu'il utilise, qu'il a touchés. Потому что все вещи, которые использовал Вайшнав, они не отличны от него. Car tous les objets qu'a utilisé un Vaishnav ne sont pas différents de lui. То есть мы должны уважать, не бросать, не ложить на пол и так далее. Nous devons les respecter, ne pas les jeter ou les mettre par terre. И таким образом мы будем помнить свое положение, и даже в каких бы мы там ни шутили с Гурудевом и так далее, в любом случае мы будем помнить о том, что мы уважаем его, и это наш Гурудев. Ainsi, même si nous rions avec lui, nous nous rappellerons dans tous les cas que nous sommes son serviteur et nous le respecterons. И как раз в Харинама Чинтамани Бхактивинода Тхакур он описывает каждой аппаратхе святого имени лекарство, как лечиться от этой аппаратхи. Et dans le Harinama Chintamani, Haridas Thakur explique les remèdes pour chaque offense.
И мы должны читать Харинама Чинтамани снова и снова, чтобы просто не забывать это. Nous devons lire le Harinama Chintamani encore et encore pour ne pas les oublier. И практически от всех оскорблений можно избавиться, молясь Вайшнавам. Et on peut se défaire de presque toutes les offenses en priant les Vaishnavas. И как раз находясь в хорошем общении, в общении с преданными. Et en se trouvant dans la bonne association, dans l'association des dévots. И поэтому как раз первая намапарадха считается самой сложной, потому что самой опасной, потому что это как раз оскорбление вайшнавов. И как мы можем молиться вайшнавам о спасении, если мы оскорбляем их? Et c'est pourquoi la première offense est considérée comme la plus grave, car comment pouvons-nous prier les Vaishnavas de nous sauver tout en les offensant? Четвертое оскорбление — это непочтительно относиться к священным писаниям. La quatrième offense consiste à manquer de respect aux Écritures saintes. Мы должны понимать, что священное писание — это и есть сам Кришна. Это не отлично от божества, которое стоит на алтаре. Nous devons comprendre que les Écritures sont Krishna lui-même et elles ne sont pas différentes de Krishna qui se trouve sur l'autel. И тут мы тоже должны следовать каким-то внешним вещам, то есть тоже не ложить книги на пол или на место, где мы сидим, на место, где мы кушали. Il nous faut aussi suivre certaines règles. Par exemple, ne pas les mettre par terre ou là où on a mangé. И место священным писанием как раз на алтаре. Et le lieu dédié aux Écritures sacrées est sur l'autel. Я очень много слышала о том, что как раз можно проводить пуджу, поклоняться каждое утро, то есть относиться как к личности, к книге, к Шримад Бхагаватам, к Бхагавад-гите. Et j'ai entendu beaucoup de fois que l'on peut adorer les livres sacrés comme une personne, même faire le puja. И таким образом милость приходит к нам, и мы можем открывать эту книгу для себя больше. Она будет открываться нам больше. Ainsi, la miséricorde viendra à nous et le sens, le contenu du livre s'ouvrira à nous de plus en plus. Пятое оскорбление — это давать собственные толкования святому имени. La cinquième offense consiste à interpréter soi-même le saint nom. То есть мы не играем в сахаджи. Nous ne jouons pas au sahaja. Мы должны понимать, что мы находимся под руководством гуру Парампары. Nous devons comprendre que nous nous trouvons sous la direction de la Guru Parampara, которая исходит из самого Кришны. Qui émane de Krishna lui-même. И то, что объясняет наши ачарьи, это и есть правда. Et ce qui est expliqué par nos acharyas, c'est la vérité directement. И даже если мы чувствуем что-то, какие-то свои толкования и так далее, мы должны это подтверждать как-то. То есть мы должны пойти к Вайшнаву, который выше нас намного, к святой личности. И если он подтвердит то, что вы сказали, да, это и есть правда, но сами мы не можем делать ничего. Et si nous ressentons quelque chose, nous devons absolument le faire confirmer auprès d'un Vaishnava et non pas commencer à interpréter soi-même. Шестое оскорбление — это грешить, надеясь на силу святого имени. La sixième offense consiste à accomplir des actes impies, à pécher, en espérant que le saint nom nous purifiera. Для меня это было никогда непонятно, как люди могут делать так. Je n'ai jamais compris comment il est possible de faire ça. Ну, видимо, кто-то делает. Mais apparemment, il y a des personnes qui le font. И мы должны понимать, что если мы думаем, что святое имя нас потом спасет, то есть мы делаем какое-то действие, и потом оно нас спасет, это является использованием Кришны, что является неприемлемым. Si nous pensons que tout en accomplissant des actes pécheurs, le saint nom nous sauvera, ça veut dire que nous nous servons de Krishna, ce qui est totalement inacceptable. Потому что мы практикуем бхакти-йогу. Car en effet, nous pratiquons le bhakti yoga. И как yoga. раз бхакти означает любовь, и что означает служение? Bhakti signifie l'amour, qui lui-même est synonyme de service. Но если мы используем святое имя
чтобы просто загладить наши грехи. Это значит, что мы используем Кришну. Это значит, что мы хотим, чтобы Кришна служил нам. Mais si nous utilisons le Saint-Nom pour effacer nos péchés, cela signifie que nous nous servons de Krishna et nous voulons que Krishna nous serve. Но это не бхакти-йога. Mais cela n'est pas du Bhakti Yoga. Поэтому мы должны понимать, что мы не должны использовать Кришну ни в каких обстоятельствах. Et nous devons donc comprendre qu'il ne nous faut jamais, en aucune circonstance, nous servir de Krishna. И мы должны отвечать за все греховные действия, которые мы делаем. Сознательно или несознательно. Et que nous devons porter la responsabilité de tous les actes pécheurs que nous commettons, consciemment et inconsciemment. Седьмое оскорбление — это давать святое имя неверующим. La septième offense consiste à donner le Saint-Nom à des personnes qui n'ont pas la foi. И как раз в этом иногда заключается проблема, потому что мы ходим проповедовать людям, люди новые приходят, мы хотим им рассказать абсолютно все, рассказать им о славе святого имени и так далее, но на самом деле мы можем понять через время, что им оно не надо, и они делают очень большое оскорбление к этому святому имени и к самому Кришне. Cela pose en effet un problème assez important parce que comme nous prêchons, de nouvelles personnes arrivent et donc nous essayons de leur parler des gloires du Saint-Nom, mais au bout d'un certain temps, il peut s'avérer que elles n'en avaient pas besoin et elles commettent alors de grandes offenses. Иногда люди бывают просто сумасшедшие, они играют в то, что у них есть интерес. Parfois, certaines personnes peuvent être juste folles, mais elles jouent le rôle de quelqu'un d'intéressé. И иногда людям вообще бывает неинтересно, иногда они просто используют тебя. Parfois, des personnes n'ont même pas d'intérêt, c'est juste qu'elles se servent de nous. И иногда у нас просто нет квалификации как раз рассказывать что-то сокровенное, святое имя, говорить тем людям, которые не верят в него. Et dans d'autres cas encore, c'est que nous n'avons pas la qualification pour parler de certains aspects intimes à d'autres personnes qui n'ont plus... Ну, у нас нет квалификации, чтобы рассказывать сокровенные аспекты. Людям, которые не веруют, которые не верят в Кришну и в святое имя. Pour partager de tels aspects du Saint-Nom avec des personnes privées de foi. Не у всех есть такая квалификация. Ce n'est pas tout le monde qui a cette qualification. То есть мы можем воспевать святое имя, делать Харинаму Санкиртану, давать людям какое-то сукрити и так далее, но именно рассказывать что-то сокровенное мы не можем, потому что иначе это будет хуже как раз этим же людям. Nous pouvons accomplir le Sankirtan, le Harinama Sankirtan, donner des classes, également donner aux gens la possibilité d'accumuler la Sukriti, mais nous ne pouvons pas parler de tels aspects parce que sinon cela sera parce que sinon en fait ça sera plus mauvais, ça sera à leur détriment. Потому что сколько всего они могут сказать, сколько всего они могут рассказать другим людям и обсудить, и это будет большим оскорблением как раз Вайшнава Парадха, и Кришна будет совершенно недоволен, и это отодвинет их намного назад. Parce que plus tard, ces personnes pourront parler et discourir sur ce qu'elles ont entendu avec d'autres personnes et ainsi commettre beaucoup d'offenses, notamment la Vaishnava Paradha. Et cela ne fera que les éloigner de la vie spirituelle. Восьмое оскорбление относится к повторению святого имени как к мирской благочестивой деятельности. La huitième offense consiste à considérer le chant des saints noms comme une simple activité pieuse. То есть, да, мы можем понимать, что, повторяя святое имя, Кришна доволен, и Он дает нам абсолютно все, что мы хотим.
certes, il est possible hum, on peut comprendre que le chant du Saint-Nom, euh, que par le chant du Saint-Nom, Krishna nous donne tout ce nous donne tout. Но мы должны понимать, что наша цель — это не обрести что-то материальное, какие-то блага, Mais il nous faut comprendre que notre but n'est pas d'acquérir certains biens matériels и что Святое Имя, оно не из этого мира, et que le Saint-Nom n'appartient pas à ce monde. оно трансцендентно, Il est transcendantal. и как раз оно приведет нас к Кришне, Et к настоящим отношениям с Ним. c'est lui qui nous amènera à une véritable relation avec Krishna. 9 оскорбление — невнимательность при повторении Святого Имени. La 9e offense consiste à chanter le Saint-Nom avec inattention. И как раз лекарство от этого — это быть в обществе вайшнавов. Et le remède à cela, c'est de se trouver dans l'association des Vaishnavas. Слушая лекции и так далее, мы просто начинаем понимать, как это все работает. En écoutant des conférences, nous commençons à comprendre comment ça marche. И наш ум, он становится привлечен Кришной. Et notre mental devient attiré par И Krishna. в любом случае, где бы наш ум ни был, он возвращается обратно. Et où que se trouve notre mental, il revient toujours au point de départ. И потом с опытом и с годами мы понимаем, что ум возвращается все быстрее и быстрее. Если раньше нам нужно было для этого 5 часов, сейчас нам нужно 5 минут. Et avec le temps et l'expérience, nous pourrons voir que le mental revient beaucoup plus vite. Si avant il nous fallait 5 heures, à présent nous n'aurons besoin de plus que de 5 minutes. Потому что у нас в сердце очень много анарт, очень много грязи и так далее. Мы думаем не о том, что нужно, но когда Кришна туда приходит, он вытесняет абсолютно все. И он занимает как бы очень много места. И у тебя не остается выбора просто не думать о нем. Car nous avons beaucoup d'impureté dans le cœur, beaucoup d'anartha, mais lorsque Krishna arrive, il prend toute la place et il déblaye, il repousse tout cela. И у тебя просто нету выбора не думать о нем. Et nous n'avons plus le choix, nous n'avons plus la possibilité de ne pas penser à lui. Ну, как раз Кришну нам дают вайшнавы, когда они дают Харикатху. Нам дают священное писание, то есть мы точно так же имеем связь с Кришной. Поэтому через Шраванам, Киртанам, Смаранам мы просто приглашаем Кришну в наше сердце, и он там располагается. Et ce sont les Vaishnavas qui nous donnent Krishna, et notamment par les processus de Shravanam, Kirtanam et Smaranam. Krishna s'installe dans notre cœur. Ah, il s'installe, oui, dans notre cœur. И поэтому невнимательность при повторении святого имени, она потом позже проходит. Et l'inattention présente lors du chant des saints noms passe, elle s'en va un peu plus tard. И 10 оскорбление — это сохранять мирской образ мышления, оставаясь равнодушным к святому имени. La 10e offense consiste à conserver un mode, à conserver des conceptions matérielles, mondaines, même après avoir entendu les gloires du Saint-Nom. То есть это то, что я говорила о том, что если мы практикуем абсолютно все, мы не сможем оставаться равнодушными. Comme je disais tout à l'heure, si nous pratiquons, nous mettons en place tous les procédés, nous ne pourrons pas rester indifférents. Потому что Кришна, он здесь, Кришна, он в нашем сердце. Parce que Krishna, il se trouve dans notre cœur. И оставаться равнодушным к нему — это просто невозможно. Et il est impossible de rester indifférent à lui. И также мы должны помнить о том, что да, мы должны находиться в общении с вайшнавами, мы должны воспевать святое имя Господа вместе с вайшнавами, потому что в Кали-югу это очень важно. И также мы должны не забывать о том, что мы должны выражать должное почтение абсолютно всем. Ainsi, nous devons nous trouver dans la bonne association, c'est-à-dire dans l'association des Vaishnavas, également chanter le Saint-Nom en compagnie d'autres Vaishnavas, et enfin
accorder le bon respect à tous. О чем говорит 3 стих Шикшаштаки 13 Писаничана. Et de ce sujet traite le 3e verset du Shikshashtakam, Trinadapi Sunichana. Мы не должны никогда обвинять кого-то. Вы должны понимать, что если мы чем-то недовольны, это значит, что что-то у нас там внутри не так. Et nous ne devons jamais accuser qui que ce soit, car si nous sommes mécontents de quelque chose, c'est que quelque chose ne va pas en nous. Гори Прамананди.